Людмила Вячеславовна, вопрос, мне кажется, что это все-таки от папы. Чего нельзя делать, чтобы не повредить мозг младенца? К примеру, можно ли его подбрасывать или трясти? Ему очень нравится. Насколько опасны удары головой о жесткие части кроватки, как легко у младенцев в районе года случаются сотрясения мозга. И я сразу следующий вопрос сюда же добавляю, каковы внешние приметы сотрясения мозга у маленьких? Ну, у маленьких, естественно, все особенное. И поэтому, отвечая на вопросы сразу, трясти ребенка не надо излишне, мало ли что ему нравится. Подбрасывать тоже, я считаю, это не тот вид игр, потому что подбрасывая, вы можете невольно уронить ребенка, невольно не понять, это будет уже травма, и травма может быть приличная. И насколько опасны? Опасные удары о жесткие предметы. Но вы мне можете сказать, сколько детей падало, и я росла, и ударялись мои дети и прочие, и все нормально, слава богу. И, скорее всего, будет все нормально. Но зачем вызывать такие ситуации? Поэтому взрослые должны вести себя разумно, это прежде всего. И если папа хочет позаниматься, вот, да, этим как раз страдают папы, подбросить, где-то там еще какие-то такие игры подвижные. Самое главное, что это будет ощущение, что позанимался, потому что подбрасывать-то много нельзя, и дальше он спокойно смотрит телевизор или уходит отдыхать. А все остальное, мам, это должны быть игры развивающие, это должен быть разговор, как я уже сказала, с ребенком, даже если он раннего возраста. Что касается внешних признаков и причин сотрясения мозга, у детей очень трудно их распознать, и получается так. Либо ребенок начинает беспокоиться, плачет, и потом он, наоборот, становится вялым, плохо ест, и так, знаете, несколько попискивает. Очень трудно в этом плане разобраться. И тут, конечно, чтобы не тревожились, и если есть причина, ударился ребенок или нет, тут же показать специалисту, это педиатру сказать, и, конечно, невропатологу. Потому что ведь, посмотрите, вот все эти проявления, я сказала, они могут быть у ребенка и без сотрясения. Вот ребенок хочет спать, он и будет виноват. Что-то чем-то недоволен, он начнет плакать, беспокоиться и так далее. То есть, понимаете, поэтому учат 6 лет врача хорошего, и после 6 лет еще обязательно, пока была либо интернатура 7-й год, либо ординатура, это 7-й и 8-й год. Это недаром. А родители не учили ни одного месяца, поэтому я говорю, на что обратить внимание. Но тут же вы, конечно, чтобы не упустить, потому что можете все равно упустить, показать врачу. Но еще такой совет. Если ребенок у вас вел себя вот таким образом, и вдруг вот эти проявления, о которых я сказала, стал либо сильнее беспокоиться после удара, либо наоборот, стал заторможенным. И тогда вот вы уже, конечно, обращаете на это внимание и срочно показываете. Вот так бы я сказала. В целом, на какие недостатки развития ребенка необходимо обратить внимание в районе года? В чем допустимо отставать, а в чем необходимо принимать срочные меры? Отставать ни в чем недопустимо. При правильном подходе, при правильном уходе, значит, никаких отставаний не должно быть. И ребенок может укладываться в нормы. Естественно, есть такой фактор, который мы не можем убрать. Это наследственность. И вот если папа и мама ребенка стали позже говорить, когда-то вот была у меня семья, где мама стала в 3 говорить года, и папе ставили задержку речевого развития, и ребенок, естественно, но так как девочка оказалась, девочки все-таки чуть раньше начинают, чем мальчики разговаривать, то первые слова она сказала именно в 2 года, это позже, зато потом они уже думали, как ее, в общем-то, успокоить, чтобы она меньше говорила. Есть и такие варианты, поэтому я ответила на этот вопрос, отставания не должно быть, но если оно есть, надо не беспокоиться, если вот такая ситуация. А всегда, когда что-то вас волнует, вы советуетесь не с соседями,
не с какими-то другими людьми, а с приятелями своими и прочее, а советуйтесь с доктором. И задайте вопрос при очередном посещении или подойдите сами. Можете даже подойти без ребенка к вашему участковому доктору и сказать: вы знаете, вот такая ситуация, и когда вы нас посмотрите, либо мы придем, когда вы скажете, либо подойдете, если будете в нашем районе, допустим, смотреть ребенка, потому что он не больной, но меня это тревожит. И все. И вопрос будет решен.